Ребят, всем большой привет, меня зовут Филд, канал Честный Блог. Уверен, что многие из вас не хотят сейчас покупать флагманы, но при этом хотят иметь действительно очень прикольные фотографии и хорошую видеосъемку. И я получил от вас запрос, чтобы делать фотосравнение среди вот таких смартфонов. Почти флагманы, но при этом стоят лояльных денег. Поэтому сегодня я делаю сравнение Pixel 5a, Huawei Nova 9, Realme GT Neo 2, а также вы очень просили взять OnePlus Nord 2. Мы с этой фотографии начнем, однако я хочу вам показать, какое большое количество фотографий в принципе у меня сделано. Мы сможем пройтись по совершенно разным сценариям. Посмотрим, как камера работает днем, вечером, ночью. Посмотрим, как работает фронтальная камера. Короче, пробежимся по всем сценариям. Ну и давайте посмотрим, сколько все это добро стоит в России. Pixel можно найти за 44 тысячи. Пиксели, конечно, поменьше. Realme GT Neo 2 47 990. Huawei Nova 9 38 тысяч, 39 900. Ну а OnePlus Nord 2 44 тысячи. Этот смартфон, кстати, у нас является самым взрослым в этом списке. 48, 43. Но при этом он является одним из самых мощных. Если перейти на сайт Kimaville, то мы видим, что Pixel набирает 380 тысяч баллов в AnTuTu, Nova 9 480, потом 624 Nord 2 и GT Neo 2 самый быстрый 720 тысяч баллов. Вот у нас процессоры. И вот у нас информация по камерам. Основная камера на 12,2 мегапикселя на пикселе, потом Nova 9 и OnePlus Nord 2 50-мегапиксельные камеры, причем они одинаковые, IMX766. И я напомню, кстати, что этот модуль сейчас находится во флагманах. Ну и Realme GT Neo 2. Кстати, у Nova 9, посмотрите, 4 камеры, а у Pixel, например, только 2. Стандартная и сверхширокоугольный объектив. Ну, еще один важный момент. На Яндекс.Маркете мы видели цену на Pixel 5a 45 тысяч рублей. А у моих друзей в компании Цифрус он стоит 40 тысяч рублей. Это к тому, что в Цифрусе можно приобрести действительно по очень хорошим ценам даже в современной реальности большое количество смартфонов. Поэтому Pixel, Realme и все остальное я внизу оставляю ссылочку на Цифрус. Переходите, посмотрите. Мы с ними уже сотрудничаем практически 2 года. Очень достойные ребята, доставка по всей России. И если вы именно по этой ссылке перейдете, для вас будет действовать промокод и подарок. Так что всем хороших покупок. Ну а мы переходим к нашему фотосравнению. Я вас сейчас, знаете, что попрошу? Поставьте, пожалуйста, видео на паузу и спуститесь в комментарии и напишите, как вам кажется, какой из смартфонов будет делать самые хорошие фотографии и какой самые плохие. А после того, как вы посмотрите этот обзор, спуститесь, пожалуйста, заново к своему комментарию и напишите свое мнение уже после просмотра. Было бы интересно сравнить ваше мнение до и после. В общем, друзья, давайте начинать. Итак, вот с этой фотографии мы сегодня с вами будем начинать. Можно сразу взглянуть, что у нас Huawei и Neo GT 2 дают темную картинку неба. Pixel и Nord 2 небо засвечивают. Но знаете, что я хочу вам показать? Хочу показать звезду. Смотрите, Nord не справился, Pixel нормально, Nova 9 ну так себе, и Realme неплохо. Но вот сразу здесь видно, посмотрите, Pixel какую дает картинку хорошую, раз, Nova какую плохую картинку дает, 2, Nord, ну тоже, честно говоря, не очень, и Realme, наверное, лучше. Опускаемся ниже, посмотрите, какой у нас получился хороший цвет на пикселе. Тут вот что важно, да, у нас есть и огонечки, а также можно заглянуть внутрь елки и увидеть, что она зеленая, потому что здесь, например, не очень виден цвет елки, да, вообще не очень понятно, что там внутри. На Норде тоже какая-то кашеватая картинка. Вот на пикселе неплохо, и на GT Neo 2 тоже неплохо. Nova, кстати, особо с цветами не разбирается, да, какой-то вообще набор разных цветов. Посмотрите, как это выглядит на пикселе, да, и как это выглядит на Нове. В общем, а на Норде очень-очень сильно все засвечено. Так что здесь Pixel и GT Neo 2 лучшие в моем представлении. Это же фотография у нас на широкоугольные модули. Опять же, посмотрите, на пикселе небо, как будто бы это вечер. Все-таки это была ночь. Время 23:09. Nova и Realme как раз дают нормальную ночную картинку. На Норде втором тоже, посмотрите, все как засвечено. И вокруг елки есть такой небольшой черный силуэт. Ну, короче, это не очень хорошая работа ночного режима HDR. Ну, тут примерно такая же история. Pixel хорошо, Nova не очень хорошо, GT Neo 2 неплохо. И очень-очень засвечено, очень много каких-то ярких огоньков на Норде, но эти огоньки не имеют цвета. Вот они были желтенькие, такие красивые. Можно также посмотреть вот на эту замечательную статую. В целом по ней тоже видно, что Nord и Nova 9 хуже, и Realme, и Pixel лучше всех. Ну, Pixel лучше всех. Смотрим на эту замечательную картинку. Я ее часто использую, это здание, потому что в нем большое количество огней. Посмотрите, кстати, какая цветная картинка на Neo GT 2. Она самая контрастная и самая цветная. И небо здесь, кстати, не засвечено, что очень важно, потому что на Pixel, опять же, небо засвечено. Давайте смотреть. Да, самая цветная картинка на Realme. Realme на самом деле любит немножко подкрашивать картинки, но в целом я в этом плохого ничего не вижу, если это без перебора. Посмотрите, хорошая какая
такая на пикселе детализация. Видите? Двери как показаны хорошо. На Nova 9 не очень хорошо. И вот тут вообще все размазано. Realme неплохо. И OnePlus, опять же, цвета не очень хорошо понимает. Давайте посмотрим по засветам. Ну вот тут, например, да, самое засвеченное окно — это Nord 2. Помните, звезда на елке была самая засвеченная? Она была самая засвеченная на Nord. Эта же фотография на сверхширик. Видно, да, цветная картинка на пикселе, цветная на GT. А вот на Nord не очень цветная картинка. И, кстати, на Nord опять засвечена здесь вот зона. У всех получилось, у Nord не получилось. Ну, то есть Nord не очень хорошо работает с HDR. Видите, засвечивает яркие объекты. Мы это уже видели неоднократно. В целом Nord и по деталям не очень хорош. Мне нравится детализация пикселя. Мне нравится детализация Realme, но она чуть похожа. Nova 9 слабенькая, Nord еще слабее. Еще одна ночная фотография. Здесь ночной режим работал. Обратите внимание, какая зеленая картинка на GT2. Очень зеленая. И какая она совершенно не зеленая на пикселе. Пиксель перебрал цвета. На самом деле здесь было, конечно же, достаточно зелено, потому что вот эти зеленые лампы. Ну ладно, давайте смотреть. Смотрим на эти листья. Мне на GT листья не очень нравятся. На пикселе нравятся листья. Ну, на Nord втором дерево очень темное получилось по сравнению с другими, да. Снег, посмотрите. Снег на пикселе все-таки очень хороший получился. Очень не компьютерный снег по сравнению с тем же самым Realme. Вообще пиксель, конечно, хорошую картинку дает, как ни крути. Еще одна фотография, очень красивый фонтан в Санкт-Петербурге был. Издалека, наверное, даже сложно сказать, кто лучше, кто хуже сделал фотографию. Но вот опять Nova 9, опять у нас смазы, не хватает стабилизации на камере, поэтому получается вот такая не очень качественная картинка. Уже не в первый раз. И елки были смазаны, и все остальное. В остальном все в целом хорошо справились. Смотрим вот на эту часть, на башню. Nord здесь тоже немножко поехал, есть артефакты на небе. Пиксель, Realme неплохо. Но эта фотография интересна тем, что здесь большое количество разных цветов. И обращаю ваше внимание на то, что здесь картинка должна быть фиолетовой, потому что фиолетовые цвета были. Но Pixel и Realme подумали, что здесь цвета синие. Это неправда. Цвета здесь были фиолетовые. И вот Nova, конечно же, понял, какие должны быть здесь цвета, но при этом картинка очень расплывчатая. По детализации, мне кажется, Nova хуже всех. Смотрим на эту картинку. Pixel неплохо, Realme чуть похуже. Такая более компьютерная фотография на Nord. И на Huawei было бы все неплохо, если бы не было вот такой расплывчатой картинки. Все, кстати, неплохо отработали вот эти звезды яркие, которые могли быть засветами, но нет, здесь все хорошо. Интересно, что вы очень просили, чтобы я взял Nord 2 в сравнение, а в итоге он нас делает практически худшие фотографии на пару с новой. А вот это интересно, посмотрите, потому что и Pixel засветил, и Nord, понятно, засвечивает, а лучше всех справился с этой задачей Huawei. Может, он дружит, конечно, с Европа Плюс, не знаю, но Huawei лучше всех справился. Хорошо тоже справился с этой зоной Realme, но ушел в синие тона немножко. Но белый цвет он перевел немножко в синий, поэтому это не очень правильно. В целом смотрим на детализацию. Можно, кстати, посмотреть. Вот еще интересный момент, да, здесь люди ездили по кругу, и самая расплывчатая картинка на пикселе получается. Достаточно четкая картинка на Realme, на Nord неплохая картинка, ну и Huawei по-прежнему не радует своей детализацией. Ну вот еще одна ночная фотография. На Nord вообще какие-то полосочки у нас появились. А нет, этих полосочек нет. Или есть. Ну какая-то странная, посмотрите, да? Как выглядит небо странно на Nord. Очень странно. Ну ладно, на Nord хорошо получилось, но немножко пересвечена вот эта зона. На Huawei опять недобор по деталям. На Pixel опять хорошо. И на Realme похуже, чем на Pixel. В общем, я могу точно сказать, что у нас лидер вообще Pixel практически во всех фотографиях. Nord, кстати, здесь очень хорошо делает по деталям. Вот, например, колонна, да, на ней видны ребра, и они видны только на Nord и на пикселе. На Realme все съедено, Huawei худший по деталям. В общем, первое место Pixel, второе Nord. Ну что, это были ночные фотографии. В целом понятно, кто у нас молодец, кто нет. Realme больше всего подкрашивает картинки, поэтому они получаются самые цветные. Выглядят хорошо, но порой небольшой все-таки есть перебор. На Nord втором, наоборот, не хватает подкрашивания. Видите, самая блеклая картинка. На Nord по деталям тоже были вопросы, но больше всего вопросов по деталям к Huawei. И Pixel был самым универсальным в этих ночных фотографиях. Вот на Nord, посмотрите, какие засветы. Не смог он понять, как надо отрабатывать.
не смог он правильно отработать эту зону, засвечено. В общем, вот так вот по ночным. Если у вас есть какие-то свои мнения, напишите, пожалуйста, в комментариях, а мы двигаемся дальше. Теперь смотрим на дневные фотографии и вечерние фотографии. Вот здесь мне не очень нравится на пикселе баланс белого, потому что у нас снег голубой, баланс белого лучше на Huawei, и вообще белый снег классный на Nord, и хороший снег на Realme. Короче, пиксель хуже всего со снегом справился. Но опять же, детализация на Huawei оставляет желать лучшего. Вот, к сожалению, все съехало. Хорошая детализация на Nord, и елка получилась такая светлая. Пиксель темноватая елка, Realme темноватая елка. По деталям как вообще хорошо. На Realme детали съедены, на Нове тоже. Пиксель так себе, а вот Nord хорошо. Вот у Норда у нас получилась, мне кажется, первая лучшая фотография. Это хорошо. Смотрим на следующую картинку. Здесь у нас яркие неоновые надписи. Смотрим, кто как отработал. Сразу видно, как они хорошо подкрашены на Huawei. На Nord опять немножко такая блеклая. На Realme блекловатая. Пиксель что-то среднее. Ну, Huawei тут вообще прям постарался от души, как говорится. К сожалению, в детализации только не от души, все остальное хорошо. Вот посмотрите, насколько Huawei проигрывает и Nord, и Pixel, и Realme. Ну, Huawei худший, потом идет OnePlus по детализации, и Pixel самый хороший по деталям. Смотрим вот на эти покрышки, и Realme на втором месте. Та же фотография, но уже на широкий угол. Опять у нас Nord уходит в засвет, и посмотрите, как все засвечено. Худший HDR на этой фотосессии у Nord, особенно на сфер-ширике. Остальные хорошо. Huawei опять дал хороших ярких цветов, но зато по деталям, да, проигрыш. Pixel по деталям хорошо. Дальше идет, наверное, опять же Realme, потом Huawei, и, ну, Nord с Huawei делят последнее место здесь по своим засветам. Вот снег вот так вот выглядит. Смотрите, как он съеден на Nord, на Pixel хорошо, Realme тоже хорошо, ну и дальше. Ну вот только с балансом белого проблема на Pixel, он постоянно уходит в какие-то тона, в голубые и так далее, а Nord тут хорошо определяет баланс белого, да, у нас белый снег, он таким и должен быть, и белый снег у нас получился на Realme, Huawei похуже, и Pixel хуже всего по снегу. Но если снег можно поправить, то вот детализации, конечно, лишнюю не получишь так просто. Поэтому если смотрим вот сюда, на эти детали, то что можно сказать? Pixel опять неплохо, Huawei в этот раз неплохо, Realme худшая фотография по детализации, Nord что-то средненькое. На четверочку. Кстати, смотрим вот на эти места, они засвечены на Nord и засвечены немножко на Realme. Huawei хорошо HDR отработал, и Pixel тоже, только ушел не в те тона. Цвет должен быть вот таким, как на Huawei. Еще одна интересная фотография. Здесь, конечно же, сложно было справиться с HDR, особенно Nord, который у нас HDR не очень дружит, но это, собственно, и заметно. А в основном все яркие объекты, видите, засвечены. Засвечены больше, чем у других. Вот, например, эта звезда, самая засвеченная получается на Nord. Затем Realme, он тоже засвечивает. Huawei получше отработал. И Pixel, кстати, тут тоже не со всеми делами справился. Но опять же, вот если смотреть на детали, Huawei не очень детали. Потом идет OnePlus, Realme, и лучше всех по деталям, посмотрите, как хорошо, Pixel. Да, Pixel, конечно. Вот вас интересует, да, лучший камерафон за там 30-40 тысяч рублей. Вот Pixel 5a. Кстати, вот здесь хочу обратить внимание, посмотрите, как Huawei хорошо справился с задачей. Может быть, даже немножко перебор, да, то есть все-таки должен быть какой-то градиент. Потому что это звезда, она внутри светится, дальше расходится лучиками. А Huawei вообще прямо жестко отработал HDR, то есть очень хорошо, слишком хорошо. Ну, Nord засветил. А теперь вот такая спокойная фотография. Здесь очень сложно сказать, кто лучше, кто хуже. Единственное, что, ну, HDR, наверное, слабоват немножко на Nord, поэтому у нас очень темная картинка получается. Из-за того, что у нас яркий задник, у остальных с HDR получше, Huawei немножко ушел в голубые тона. Но зато на Huawei у нас детализация, как всегда, худшая среди всех, а все остальные в целом по деталям справились неплохо. И Pixel, и Realme, и Nord неплохо, но лучше всего, наверное, все-таки Pixel. Huawei, конечно, да. Та же самая фотография на сфер-ширик, опять же из-за яркого задника. Темная картинка на Nord, HDR не очень хорошо отрабатывает. Если вы не понимаете, что такое HDR, это когда у нас светлые места не засвечиваются, а темные места не становятся очень темными. То есть смартфон делает несколько фотографий в разных режимах, и где-то он делает слишком светлые, где-то делает слишком темные, потом все это дело склеивается, получается хороший снимок. Ну так вот, Nord с этим справляется хуже всего. Так, ну опять Pixel, Realme. В целом по деталям
деталям-то днем все-таки у смартфонов попроще, да, проще получать хорошие детализированные снимки. Вот еще такая фотография у нас есть. Huawei, понятно, ушел он от нас. Pixel неплохо, немножко такая компьютерная картинка получилась на Realme, OnePlus, ну как бы неплохо по сравнению с Huawei, да. Еще одна фотография, опять же, сложная, потому что это закат. Тут уже, смотрите, Realme не очень хорошо и OnePlus не очень хорошо, потому что засвечены эти зоны, а на Huawei и на Pixel с этими зонами в порядке. Но если смотрим на детализацию, а вот эта куча деревьев помогает с этим вопросом, да, ну понятно, Huawei, здесь все ясно. Pixel неплохо и не превратил в какую-то темную кашу и отработал. На Nord, конечно, каша, на Realme тоже, честно говоря, каша, но не такая, как на Huawei. Еще одна фотография, широкоугольная камера, опять засветы на Realme, засветы на OnePlus, и хорошо HDR отрабатывает на Huawei. Он не в первый раз хорошо отрабатывает HDR, помните эти яркие неоновые надписи, а Pixel тут даже немножко сдался. Но по деталям Pixel тут кажется на Nord, кажется на Realme, ну и Huawei тут вроде неплохо. Не так, конечно, хорошо, как на Pixel, вот если посмотреть, да, на снег. Какой-то совсем размыленный снег получается на Huawei, но все равно. Ну, еще одна фотография, а вот интересно, да, до этого у нас HDR плохо работал на Nord и на OnePlus, и были засветы, а здесь нет, здесь засвет есть на Pixel. Смотрим на картинку, на вот эту елочку, елочка на Nova 9 получилась самая худшая, естественно. Pixel здесь не лучшим тоже образом, Realme неплохо и Nord тоже неплохо. В общем, друзья, вы видели дневные фотографии, но в целом HDR на Nord не очень хорошо отрабатывает, это вот важный момент, который я отметил. Также детализация на Nova 9 самая слабенькая, к сожалению, и Pixel порой не очень понимает, какого цвета должен быть снег, хотя Pixel вроде тут как бы самый умный. Вот еще такая есть фотография, проверял я работу HDR, плакал, потому что ветер был мне в глаза, ну и на Pixel, видите, лицо получилось лучше всего. На Realme, честно говоря, по-моему, худшая фотография, Nord и Huawei. Да, вот такие вот слезы, конечно, крокодили у меня тут получились. Но на Nord самая темная фотография, HDR по-прежнему отрабатывает тяжело здесь. Так, давайте теперь посмотрим на селфи-фотографии. Вот такая у нас селфи-картиночка. Ого, как хорошо на Huawei это все получилось. А посмотрите, какая цветная, прикольная картинка получилась. И лицо хорошо. Ну, наконец-то у нас Huawei сделал лучшую фотографию. Pixel, как всегда, свои синевы сероватый дает, такой немножко цвет труповатый, я уже говорил об этом. На Nord у нас самая светлая картинка здесь получается. Ну что, давайте по деталям смотреть. Все как бы неплохо на самом деле сделали, просто мне не очень нравится фотка на Pixel, не очень нравится фотография на Nord, хотя на Nord в целом по деталям неплохо. Да, если смотреть по вот этой небритости моей, то на Nord очень хорошо по деталям. На Huawei есть небольшой такой смаз, еще что-то. Но вот издалека мне больше понравился Huawei, по цветам, по всему остальному, по деталям, наверное, один из лучших это Nord. И еще одна селфи-фотография, очень какой-то я темный на Nord получился. Посмотрите, у всех совершенно по-разному отрабатываются вот эти яркие огоньки. Понятное дело, что много из этого можно настраивать. Ну что, Huawei опять хорошая фотография на селфи, посмотрите, как хорошо. Вот мы поняли, в чем лучше Huawei Nova 9 в селфи. Наверное, он делает очень классные фотографии с селфи по сравнению с другими. На Realme, честно говоря, так себе детализация. Pixel неплохо и Nord неплохо, но Huawei хорошо. Ну что, друзья, давайте сделаем выводы. Выводы такие. Nova 9. Худшая камера с лучшей селфи-камерой. Давайте так сделаем. Nord 2. Был такой постоянно на четверочку с минусом. HDR постоянно не докручивал. В общем, тоже не лучший фотоаппарат. Realme GT Neo 2. Да, подтверждает он то, что может делать хорошие фотографии. Не такие классные, может быть, как Pixel, но все равно хорошие фотографии. Это, безусловно, один из лучших выборов вот на данный момент на 2022 год. Realme GT Neo 2. Ну и Pixel, конечно же, 5А, делает классные фотографии, хорошо все отрабатывает, есть свои косяки, но в целом они минимальны, на мой взгляд, по сравнению с конкурентами. Вот такая вот история, друзья. Надеюсь, что это видео оказалось для вас полезным. Если вы хотели узнать, какой же смартфон среднего ценового сегмента
сегмента делает лучшие фотографии, то я надеюсь, что вы все поняли. Если вам нравятся такие глубокие разборы, обязательно ставьте лайк и подписывайтесь на канал, не пропускайте новые выпуски. Потому что у меня впереди огромное количество подобных сравнений, в том числе я буду сравнивать топовые флагманы Galaxy S22 Ultra, Pixel 6 Pro, Huawei P50 Pro, а также лидер слепого теста, это Vivo X70 Pro Plus. Видео скоро уже будет на канале, так что не пропустите. Ну а на этом все. Большое спасибо за то, что посмотрели. Напомню, что приобрести большинство из этих смартфонов можно у моих друзей, компания Цифрус. Внизу оставляю ссылку, переходите, смотрите, цены хорошие. Ни в коем случае не болейте, берегите себя и своих близких и оставайтесь хорошими людьми. Пока!